Ребята, всем привет! Меня не было в лесу буквально 2 недели. И за 2 недели картинка изменилась до неузнаваемости. Вы видите, что лег первый снег. Он, конечно, еще, наверное, скорее всего растает. Но, тем не менее, сейчас идти по лесу — это совершенно новые ощущения, новые эмоции. И картинка совершенно другая. То есть это получается, пусть и идешь знакомой тропой, но испытываешь свежие, обновленные чувства и эмоции, как говорится. Ну и сегодняшний мой выход, ребят, как я говорил, всегда на каждый выход желательно ставить какую-то цель или задачу. У меня цель такова: я хочу пройтись до укромного местечка, где никто не будет мешать, и попробовать там развести костерок, если получится, и испечь картошечку и чай попить заодно. Вот такой выход. Просто посидеть и отдохнуть. Насладиться таким зимне-осенним, тихим, свежим, красивым, обновленным лесом. Начинаю свой маршрут. Я надеюсь, все у нас сегодня с вами получится. Ну а вам видео понравится. Начинаем, ребята. Да, ребят, лесок, конечно, смотрится вообще изумительно. Мне, конечно, больше нравится весенний период времени. Лето нравится, ранняя осень. Но и зима с ее видами иногда просто там виды обалденные. Видите, как красиво. Вообще, посмотрите, какая красотень. И маленькие елочки, ребят, видите, растут. Растут и радуются. Вообще шикарно. Вот, ребят, сейчас иду, и видно, что лужица, видите, уже прихватила льдом. Вот. На термометре сегодня утром было -4. Хотя на всю следующую неделю обещают где-то +2, +3, +1. Вот такую температуру. Вот видите, уже первый лед такой образовался. Прикольно. Такой, ребят, сегодня красивейший день. Смотреть на это можно очень долго. Но моя сейчас задача, это вот участок, вы знаете, я отсюда пойду куда-нибудь в лес. Зайду, найду место для своей стояночки. Ну и там уже, если все получится, буду экспериментировать. Вот видите, как трава схватилась льдом, прихватила. Видите, как вообще прикольно. Это вот первые заморозки, очень красиво. И видите, как вот стоят кустики, также слегка припорошены снегом. Конечно же, я сейчас это дело сфотографирую, и, может быть, в одну из своих презентаций, слайд-шоу я это дело включу. Кстати, зайдем с вами в лес, может быть, увидим и следы животных. Первый снег, он еще такой рыхлый, хороший снег, поэтому я уверен, что какие-то следы будут. День, по крайней мере, пока вот на данном этапе, просто шикарный, ребят. Посмотрите, ребят, как легкий снежок, легкий иней даже, я бы так сказал, красиво разукрасил данное растение. Ну а впереди, перед нами, мы видим, вот сосенки растут. Вот они, видите. И первый ряд леса перед опушкой — это березки. И вот как они шикарно подсвечены солнцем.
И, кстати, когда вот зимой я здесь выходил на лыжах, большая часть заячьих следов как раз встречается вот прям вот буквально по окраине. То есть они прям тропы здесь прокладывают, и можно идти и этим делом любоваться. Я уверен, что и сейчас, если подойти, мы там следы заячьи увидим. Пока не пойду, потому что у меня другой немножко план. Но я уверен, что они там есть, ребят. К тому же, сегодня, может быть, мы в лесу еще понаблюдаем с вами следы животных. Вот. Пока продолжаем движение. Сейчас, ребят, беру компас. Я знаю, что вон там впереди меня поля на протяжении где-то 1,5-2 километров. И сейчас я возьму азимут на эти поля на выход, потому что я сейчас вот захожу в лес, вон туда пойду. И по идее мне нужно будет выходить, ну я планирую вот как раз на эти поля, то есть вон туда буду выходить. И сейчас возьму азимут, чтобы не заплутать. Вот беру компас, жду, чтобы стрелки совпали. Север с севером, все как обычно. Вот совпало. И у меня получилось где-то 336, 38, вот так. 338, 336. Где-то вот так вот азимут. Вон туда. Все. Теперь я компас убираю. И смело отправляюсь гулять в лес. Совершенно не задумываясь о том, куда поворачивать, куда идти, и все. То есть иду просто гулять. И когда будет нужно выйти, просто возьму этот азимут 338, образно выражаясь, и он мне покажет, что нужно будет идти вон туда. И я выйду, в теории. Будем на это надеяться, ребят. Схожу в лесок. В лесу красиво. Кроны сосен подсвечены вообще великолепно. И сейчас куда-нибудь заберусь, залезу подальше. И если все повезет, все будет хорошо, попробую развести, ребят, легенький костерок, чтобы картошечку испечь, чаек попить и просто отдохнуть. Буквально, ребят, прошел немного, вот зашел в лес, и нам попался, мы с вами видим, нарост на березе, как вы видите, на живой, на хорошей березе. Вон как красота наверху, видите, вообще супер. Вот. А нарост этот сувель, судя по всему, у нас с вами достаточно хороший. И, наверное, кто разбирается, я не знаю, но, скорее всего, он не гнилой. Вот такой вот наростик, такое красивейшее образование мы с вами наблюдаем. Я, ребят, потихоньку ухожу все дальше и дальше в лесок, так сказать. Шум, конечно, трассы доносится, потому что день тихий, ясный, относительно морозный, и шумы распространяются очень хорошо. Но, как я уже не раз говорил, мне это абсолютно не мешает спокойно проводить время и радоваться природе. Сейчас куда-нибудь залезу еще подальше. Вот вы видите, какая красота меня окружает. Я надеюсь, кто из вас смотрит, особенно если в ваших регионах природа немножко другая, ребят. У каждого свои прелести, так скажем, прямо. Я надеюсь, вам понравится, и вы от просмотра испытаете удовольствие. И самое интересное, ребят, что вот то, что вот вы сейчас видите, скорее всего, на неделю все растает. Ну, я так думаю.
потому что это еще далеко не зима, и как показывают другие года, все еще изменится 1000 раз. Но посмотреть на это стоит, потому что и красиво, и просто суперски. Ребята, супер! О чем я и говорил, что мы с вами встретим следы. Посмотрите. Вот видите, след. Типично беличий, ребят, след. Это была белка. Вот видите, она гуляет. Вот она раз прыгает. Вот ее следы. Вот она пошла лазить по стволу, попрыгать. Вот. Это у нас лазила здесь, гуляла белочка лесная. Вот. Вот ее следы. Я не удивлюсь, ребят, если где-то здесь, конечно, я не буду тут сейчас рыться, смотреть, но где-то здесь наверняка могут быть ее зимние запасы. Вот она как лазила. Прям прыгала и радовалась. Вот они, лесные следы. Прелести, ребят, первого снега. Очень интересно. Посмотрите, ребят, снова на следы. Видите? Это белка. Вот они. А рядом с ней, вон они маленькие такие, это уже какой-то был грызунчик, какой-то другой. То есть на одном участке два типа следов. И самое интересное, мы с вами видим, это, скорее всего, ребята, зимние опята у нас растут. Сейчас мы посмотрим. Ну да, видите, ножки у них черные. Это, судя по всему, зимние опята. Они. Вот они, красавцы. Гриб тверденький, подмерз, но он хороший. Вот они, красавцы какие. Я их брать не буду, потому что здесь их мало. А брать, просто срывать ради того, что есть, ну, пусть растут. Вот такие красавцы, ребят. Как красиво, ребят, трутовик припорошен снегом. Видите, какой красавец. Трутовичок. Я его сбивать не буду, пусть растет. Мне это незачем. Ну, просто вам покажу. Вот он. Узорчатый. Видны слои, видите, разные оттенки. Очень твердые, очень плотные. Они бывают сухими, но этот видно в самом своем соку на этапе развития, на хорошем. Классный гриб. Пусть растет и доделывает свое дело на этой мертвой березке уже. Вот, ребят, снова интересная картинка. Посмотрите. Видите, вот две шишки полностью почти уже объеденные. Вот они в такой расщелине в березе. Ну, как вы помните, я уже видео подобное снимал. Это, судя по всему, дятел так сделал. То есть он закрепляет так вот шишку и ее спокойно выдалбливает. Очень интересно и занимательно. Я потому что раньше думал, что это белки, но оказывается дятел. Вот пока мы здесь видим две шишки, но если это место ему понравилось и удобно, в скором времени здесь может вообще вот целая такая вот куча образоваться от кожуры, от шишек и так далее. То есть они прилетают на свои же места и здесь пируют. Такое вот интересное наблюдение. Вот они, ребят, красоты зимне-осеннего леса. Снега еще немного, удается выбраться и спокойно ходить без лыж,
У меня охотничьих лыж нет, поэтому зимой в глубину леса я практически не выхожу. А вот сейчас такая возможность есть, снега еще мало, можно побродить и полюбоваться вот такими очень и очень, на мой взгляд, красивыми, ребята, видами. Посмотрите, как классно. Солнышко, снег. Вообще изумительно просто. Ну а я, наверное, где-нибудь здесь, вот здесь вот, наверное, где-нибудь организую сейчас костерок. Наверное, здесь. Вот. А может и не здесь. Подумаю. Выход продолжается. И я думаю, дальше будет еще интересно. Иду, ребят, в черничном царстве. Иначе я это назвать не могу. Такая красота. Посмотрите. Вот это вот все, что у меня под ногами, это кустики черники. Вот смотрите. Сейчас я снег уберу. Вот, видите? Они листья уже сбросили. Вот. Это все кусты черники. И на прежнем месте я как раз из-за того, что там кусты, и не стал делать костер, потому что кострище надо делать. Я не хотел кусты вырывать. Другое место поищу. Вот они какие красавцы. Видите? Это все черничка. И здесь вот это буквально вот вся территория, все пространство, все в чернике. В такой. Вообще зачетно. Вот тут какая-то тропинка. Сейчас по ней немножко пройду и выйду, надеюсь, на какой-нибудь участок, на относительно открытый, и где можно будет развести костерок. Ну все, ребят, место я нашел, где буду делать костер. Буду делать его вот здесь. Почему выбрал именно это место? Ну, во-первых, не хочется сильно заморачиваться, делать себе глобальную сидушку. А тут как раз вот упавшие деревья, вот ствол лежит, то есть спокойно можно присесть. Второй момент. Вот пятачок, я так примерно расчистил. Тут можно будет костер разводить. Следующий момент. Вот растут деревья, и мы видим парочку стволов уже мертвые. То есть видно несколько сушин. Я думаю, часть из них использовать. Вот тоже, видите, повалено упавший ствол, уже мертвый. Сейчас я его обработаю. Это будут дрова. Ну и еще один момент. Если мы посмотрим наверх, здесь вот в ближайшей близости нет нависающих крон. То есть о технике безопасности не забываем. Вот все. Сейчас буду здесь готовить место. Процесс, ребята, идет. Вот сушину одну свалил, как вы видите. Вот она там росла. Ну и видно, что сердцевина, в принципе, сухая, а вот край влажный. Так по всему бревну. Ну, что тут сказать можно. Вот я немножко заготовил. И сейчас буду их обрабатывать. То есть вот эти краешки постараюсь сострогать топориком аккуратно. Посмотрим.
Не знаю, ребят, что получится, все сырое. Думаю, не с первого раза. Ну ничего, будем пробовать. Посмотрим. Как ни странно, ребят, все получилось. И в принципе, если это все прогорит, вот эти дрова и вот эти, я думаю, и для картофана будут угли нормальные. В принципе, все пока получается. Там вот у меня картошка запеку, ну и чай. Все как бы стандартно. Супер, ребят, просто супер. Процесс, ребят, у меня идет. Дров осталось уже немного, чтобы прогорело. Вот всего сколько. Осталось у меня раз, два, три. И вот две. 5 полежек у меня осталось всего. Это прогорит. И как раз хорошее, так сказать, начало, задел для запекания картошки будет. Я думаю, угольки нормальные образовались у нас с вами. Вот. Ну а сейчас я решил попить чай перед картофаном. Попью чай, потом приготовится картошка, и уже после, на финале, я ее съем, уберу место и потихоньку пойду домой. Вот сейчас сюда это дело. Вот пусть потихоньку там и закипает. Он уже пузырится чуть-чуть. Котелок поставил, пока с вами разговаривал, он раскалился, как сковородка стал. Вот. Ну и да, ребят, у меня такая фишка, я люблю, когда вот в воду попадает немножко вот дым, пепел вот от дров, туда вот падает. Нравится мне это дело. Посмотрим. Посмотрим, что получится. Должно быть все нормально. Видите, ребят, все закипело, все прилично. У меня осталось 3 полежки. Вот сейчас положу одну и будет 2. Вот теперь 2 осталось. Скоро уже все, я уверен, прогорит. И закинем туда в угольки, закопаю картофан. Ну а пока будем готовить чай, компот. Ягодки, чаек и все такое. Все такое. Ну вот и пусть буквально минут 5-10 покипит, наварится. И мы с вами получим суперский чай. Чай по экстра классу, ребята, будет у нас с вами. Можно, конечно, сейчас сюда же бросить веточек еловых, черничку. Но, пожалуй, не буду. Там и так всего достаточно. Смородина, малина, малиновый лист, иван-чай, обычный чай. То есть такой вкуснейший концентрат получается, ребят. Пусть кипит. Подождем немножко. Красивейший, ребят, лес вокруг. Тишина. День
просто вообще отлично выдался. Повезло. И вот так вот выглядит мой скромный сегодняшний лагерь, если так можно назвать. Костерок, кухня вон там у меня все лежит. Чай сейчас уже буду пить, потому что уже готов. Вот видите, все уже прокипел полностью. Эти сейчас прогорят, сюда закину картошку. На плащ-палатке я сижу, хотел натянуть ее, потом передумал. Сидушку использовал под столик, чтобы аккуратно все стояло, там не это. Ну, рюкзак повесил на это приспособление, висит нормально. Такой вот маленький лагерь. Под кострище, видите, я, как всегда, выкапываю ямку небольшую. Все прогорит, засыплю снегом, ну и сверху еще это положу, и будет нормально. Углей вроде бы достаточно образовалось. Ну что, ребят, чай готов. Я оттуда уже немножко заварку убрал палочкой, чтобы не мешалось. И сейчас попробуем, посмотрим, что получилось. Получился вот такой вот цвет красный, ну это от ягод. Ну и попью. И в принципе вот сейчас минутки через 3-5 можно будет закладывать уже картофана. Уже, наверное, будет нормально. Ну-ка, снимем пробу чайку. О, красота получилась вообще. Просто класс. Я даже, пожалуй, сейчас не буду его весь выпивать. Около костра пусть стоит, тепленький будет. Потом еще с картошкой. Вообще супер. Вот это сейчас допью, а тот пусть пока стоит. Приспособлю его куда-нибудь вот сюда, вот аккуратненько. Так вот. Пусть там стоит и прогревается. Супер, просто супер. Вот, ребят, у меня 2 картофелины вот такого размера. Большеватые, конечно, но попробую. Думаю, получится. И вот сейчас я угольки раскопаю. Вот туда. И прям туда закину. Конечно, в идеале еще подождать чуть-чуть. Ну, ладно. Закину и минут сколько? Ну, я не знаю, минут... Ну, максимум минут 10, наверное. По идее, должно хватить. Посмотрим по ситуации, как пойдет. И вот сейчас мы это дело засыпем все углями. Вот. Это сейчас уберем в сторонку. Вон они, угольки какие хорошие. Вот так. Горящие немножко в сторону убираю, а угли прям в кучку. Вот у меня вот тоненькая палочка горит, это не страшно. Ну вот, ребят, как-то так. Как-то так.
меня находятся картошки вот тут в середине. В серединке. Я думаю, все будет нормально. Вот так вот. Ну и все. Теперь, ребят, нам остается только ждать. Сейчас подожду десяток минут. Конечно, может и подгорит немножко. Можно было в фольге сделать, с сальцом. Ну ладно. Что есть, то есть. Важен сам процесс. Потом будем это дело все кушать. Как-то так. В общем, ребят, минут 30 у меня картоха печется. Я думаю, хватит. Надеюсь, хотя бы частично она запеклась. Вот, прям мягко чувствуется. Хотя, с одной стороны, и не очень цвет поменяла, на которой лежала. Вот сейчас перевернем. Хотя вот прям шкурка сдирается. Может и готово уже. Ладно, минут 5 еще пусть полежит. Хотя бы с одной стороны, если запеклась, хорошо. Съем и пошел. Надо уже идти. Ну, прям шкурка прям сдирается. Вот. Это признак, в принципе, готовности. Вот, буквально еще минут 5 и все, и хватит. И перекушу. Все, ребят, достаю я картофан и надеюсь, что картоха, в принципе, готова. Вот первая. Горяченькая. И вот вторая. Картошки большие. Вот видите. Горячо. Вот так вот. Все. У меня получилось вот такое вот кушанье. 2 картошки, соль. Там у меня котлетка лежит. Брал из дома. Ну и вот чаек, который мы с вами приготовили. Сейчас поем. Ну и все, и домой. Буду уходить. Еще разок включусь. Ребят, картоха получилась выше всяких похвал. И не перегорела. И в то же время такая мягкая. Вкусно вообще. Просто супер. Все, ребят, удалось. Вот. Поем, повторюсь. Сейчас уберу все. И уже перед выходом домой последнее включение. Вот, ребят, ухожу. Сейчас еще раз проверю, чтобы ничего не забыл. Вот место, где я был. Как видите, мусора никакого не остается. Ну, видно, что я тут был. Понятно, примята как бы земля, снег разворошен. Все. Кострище засыпано. Все, как бы все нормально. Мусора нет. Все очень даже, на мой взгляд, хорошо. Сушина, которая была, вот видите, она еще кусочек остался. Ну, пусть лежит, ничего страшного. Все, ребят, на этом выход закончен. Я надеюсь, вам видос понравился. Если понравился, комментируйте, подписывайтесь, лайки ставьте. Рад комментариям, рад дружбе. Ну а вам, ребят, всего самого хорошего, чтобы в жизни у вас был позитив, не болели чтобы, ну и чтобы все было вообще хорошо.
Пока.